Всем привет! Добро пожаловать на мой канал, меня зовут Ирина. А кто еще не подписался, подписывайтесь и нажимайте на колокольчик, чтобы ничего не пропустить. Сегодня хочу показать вам педикюр. Вот такие вот у меня ножки, всю зиму не покрывались гель-лаком, и уже сезон педикюров начинается, и сегодня будем делать красивые ножки. Как обычно, кусачками убираю лишнюю длину. Конечно же, перед тем, как приступать к работе, обработала ножки антисептиком, пальчики и стопы. Теперь пилочкой на 180 грит опиливаю форму. Делаю это, как обычно, перед мацерацией, чтобы потом уже не пылить. Слегка скругляю уголочки. Тоненькой пилочкой удобно подобраться к уголочкам. Когда-то в моей практике была пилочка специальная для вросших углов и для уголочков тоненькая, но, честно говоря, мне не понравилось ей работать. Она малоэффективна. Теперь отодвигаю кутикулу пушером и вычищаю подкутикульный карман фрезой пламя. Работаю на 15-17 тысячах оборотов и взяла фрезу с синей насечкой. Сначала работаю на форварде, обрабатываю левую сторону, а затем переключаю на реверс и обрабатываю правую сторону. Цель, которую я преследую, работая пламенем, это хорошо поднять кутикулу и очистить ноготь от птеригия. Если где-то что-то осталось на ноготке, ничего страшного, после мацерации я все хорошо дочищу. Если бы у меня был комбинированный педикюр без мацерации, то, конечно, бы все пришлось дочистить хорошо в боковых валиках и синусах. Для этого мне бы понадобилась фреза меньшего диаметра. Теперь шлифую ногти бафом на 100 грит. Далее опускаю ножки в теплую мыльную воду. Время мацерации 10-15 минут. А для нас с вами время пролетело незаметно. Достаю одну ножку из водички, вытираю насухо полотенцем и наношу калус ремувер. Ссылочку на этот ремувер оставлю в описании. Наношу только на огрубевшие участки кожи, заматываю пищевой пленкой. А пока ремувер действует, я приступаю к пальчикам. Еще раз прохожусь пушером и вычищаю птеригий. Аккуратно срезаю ножницами кутикулу. My stomach, butterflies in my chest, heartbeat like a bird that's humming. Trust your words 'cause you know me best. Let's take a walk down a brick road. Click your heels and you'll be there. Вычищаю кожу, которая набилась под ноготочками. Делаю это обычно пушером или кюреткой. Если нужно еще подпилить ноготочек, делаю это.
Далее дорабатываю накожницами синусы и боковые валики. В работе у меня сегодня ножницы Stalex и накожницы Olton. Ссылочки тоже оставлю в описании. Beautiful girls are common, funny girls are real sweet. I don't say these words often, loving you has left me weak. But let's take a walk down a brick road, click your heels and we'll be there. I want you, do you want me to? Once you hear the rhythm playing, promise you won't be complaining. I'll be here for if it's for you. Once my body gets to swaying, promise you won't be complaining. And I'll be saying, yeah, yeah. Can I dance for you? Would that be cool? Еще раз показываю алгоритм работы на маленьком пальчике. Срезаю кутикулу ножницами и дочищаю накожницами. Накожницами я кутикулу уже не режу, там где был срез ножницами, а только вычищаю под кутикулой то, что осталось. Теперь приступаю к обработке стопы. Вот такая вот у меня сегодня металлическая основа, пилочка. И приклеиваю сюда два абразива на 180 грит и на 220. Ножки в данном случае несложные. Есть на топтыше, на пяточке и на плюсневой части стопы. Работаю сначала абразивом на 180 грит. Спиливаю основной слой кожи, огрубевшей. Перед тем, как работать пилкой, я хорошо вытираю стопу бумажной салфеткой, чтобы сразу не забился ремувер в пилку. В процессе обработки стопы хорошо фиксирую ее, чтобы она в процессе опила не болталась. Прохожусь пилочкой хорошо по всем зонам на топтыше и обязательно по своду стопы. Если кожа пересыхает, смачиваю ее водой. После обработки стопы грубой стороной пилки использую мягкую сторону для полировки. Сначала прохожусь по сухой стопе, потом еще дополнительно смачиваю водичкой и еще раз прохожусь полировщиком. Still feel
Все, стопы обработаны. Теперь наношу скраб. У меня обычный мыльный скраб для тела. Массирую стопы и отправляю в воду. Теперь приступаю к покрытию. Так как я уже зашлифовала ноготки перед мацерацией, остается обезжирить и нанести праймер, если нужно. Можно обойтись и без праймера. Тоненько покрываю жидкой базой. У меня в работе, как обычно, любимая база Атика. Для покрытия выбрали такой вот красный ягодный цвет 0,80 камильфо. Покрываю в 2 тонких слоя с промежуточной просушкой. Чтобы гель-лак никуда не растекался, его должно быть при первом слое минимальное количество на кисточке. Просушила в лампе 30 секунд и покрываю вторым слоем. После просушки второго слоя наношу топ с липким слоем. Вот такие вот пальчики у нас сегодня получились. Маленькие, аккуратненькие, ноготки-ягодки. Надеюсь, это видео было вам полезно. Если вам понравился сюжет или есть вопросы, пишите в комментариях. А я всем желаю хорошего дня и творческих успехов. До новых встреч!